обстоятельствах, контролируйте свои эмоции и старайтесь душевное равновесие. Что ты правда все мне потом попа? Ой-ой-ой, тормози. Ой-ой-ой, тормози. Слушай, человек жив, нет. Помочь может надо, ё-моё. Блин, если это светлит, пойдешь, хана. Ой, бля, ой, блядь. До машины улетела в кювет, ёпта. Че, сейчас передо мной. Сейчас, подожди. Ёб твою мать, ты дурак что ли? Блядь! Твою мать! Стой, ебаный в рот, блядь. Нет, это омлет. Ну и не молодец. Зашибись. Ух, ничего себе. Глянь, саданул и решил соскочить. Развернуться? Нет, убежать решил. Сотворил аварию. И убежать. Да. А он за ним стал. Ну почти. Вот какие. Он его опередил, что ли? Что это такое? В жопу въехали нам, чё? Ёб твою мать, пиздец, блядь. Компания вновь задолжала некой компании $23 миллиона за молитву об американец пошел в суд из-за Шерлока Холмса. Пролог есть туалет.
сильно. Сильно? Да. Сука, блядь. Кошмар какой, турбо. Приобретение Хуана Маты. По кому, как вы думаете, очень сильнее всего ударит? Валенсия, Янг... Не, Нани, нет, я думаю, что Кагава. Я ее спустил, торможу. Видишь? Ага, ебошит. Все, пизда, видишь? Теряешь вообще. Вот. Поэтому... Опа. Ёб твою мать! Красава. Блядь. Сука, вот заигрался. Где какую-нибудь там Риану на показ мод, ну, супер. If you liked the video, then please like, comment, and subscribe below. Thanks!